Привет, добрый вечер. Откуда будете? Город Анапа, курорт. Понятно. О чем хотите пообщаться? Не знаю, ты о чем вообще общаешься? Война, политика. Да. Политика? Ну, давай о политике. Наверное. Ну, что тебя, короче, интересует? Меня интересует, почему Российская Федерация спрятала статистику по демографии в этом году. А какой демографии? Российской Федерации. Рождаемость количество приехавших и выехавших из России. Не знаю. Ну ты сам с Украины? Родом из России живу в Украине. Ну сам с России живешь в Украине? Да. Ну а Украина, какая у них, короче, демографическая ситуация? Ну... Проблемная, печальная, к сожалению. Война идет в стране. Ну, война, да, короче, над. война у нас идет, короче. Над. Нет у вас войны? У нас нету войны? А у вас военное положение где-то объявлено? Нет, нет. О какой войне вы говорите? А у вас военное положение объявлено? По всей территории Украины. Вот, видишь, короче, над. я не знаю. Над. Ну, э, вот война не ощущается у вас, короче, в Украине, по-любому. Война у нас в Украине идет, в России нет войны война короче была в украине короче надо. вы сейчас бы сидели без света без газа без тепла надо, короче понимаешь ну у вас вы живете в городах короче у вас есть и свет и газ и все есть короче без проблем ну правильно вы живете полной жизнью если была в натуре война если бы так бы у вас бы ничего не было вот честного отвечу если бы никто в Украине не предоставлял системы противовоздушной обороны, а также ракеты к этим системам, если бы в Украине не привозили трансформаторы, в таком бы случае после каждого российского удара по критической инфраструктуре мы бы сидели и без отопления, и без электричества, и без воды. Вот. Как это было иногда зимой, ну, Российская Федерация как-то пытаются людей оставить без отопления именно зимой. Вот. И когда Россия наносила тогда удары, тогда действительно время от времени не было электричество. Но Украина, к счастью, нарастила свою мощность вот, и восстановила свою инфраструктуру, дополнительно получая системы противовоздушной обороны, которые помогают нам сбивать эти цели. Это называется война. Просто в момент войны у нас есть ресурсы, чтобы обороняться. Ага, ну понял, понял. Короче, ну, Слышишь, вот... Ну, а если бы не было у вас поддержки, короче, с Запада, короче, на... Ну. По твоей логике, Великой Отечественной войны также не было. Потому что в Москве было электричество, была вода. В Казани было электричество, была вода. И в других городах, куда не дошла война. Не было Великой Отечественной. Слышишь, ну как Паша Волю, знаешь Пашу Волю? Без понятия. Ну, Камеди Клаб. Я не смотрю эти развлекательные программы. Ну, я понял, короче. Он сказал, вот, больше Наполеон там приходил, Гитлер, Митлер, короче, на всякие. Дальше, короче, Москвы <coughs> никто дальше не заходил, короче, вот сюда, короче. И тут так отгребали, короче, над конкретно на и убегали. А кто живет там в Сибири дальше, короче? Кто там живет, короче? Кто туда, короче, на отсунется Я отвечу. Когда Наполеон шел, Тогда его поддержала 100-тысячная пехота казахов и бурятов, вот, которые прибежали к Москве и отогнали Наполеона. Когда немцы шли во время Второй мировой войны, было 15 республик союзных, которые вместе с помощью своих союзников за границей защищались. Это говорит о том, что столица, ключевая часть какого-то государства была все время под очень хорошей защитой. Потому что в большинстве случаев, когда падает столица, падает и все государство. Именно поэтому все время пытались защищать именно столицу. Ты же не говоришь мне, почему же Гитлеру удалось там захватить Курск, да? Нет, ты не акцентируешь на этом внимание. Вот, потому что плохо защищали или не было ресурсов. Короче, братан, давай не о политике. Не о политике. Так я думаю, ты все-таки понимаешь, что идет война. Или ты будешь дальше утверждать, что в Украине войны нету? Братское сердце. Просто, короче, надо. Мне завтра, короче, надо. День рождения, мне исполняется 50 лет. Если у тебя желание есть, просто меня поздравь, короче, надо, и мы разбежались. Нет, короче, надо, мы просто... Я о политике не люблю, короче, вообще говорить. А ты вообще, ну, типа, несешь какой-то бред. Ты мне говоришь, что в Украине войны нету, потому что я сижу, и у меня есть интернет, электричество и вода. А как должно быть по-другому, если мое государство делает все возможное, чтобы это чем побыстрее восстановить? Ну, ты меня не понял. Я Нет. тебя прекрасно понял. Это ты не понимаешь, как война ведется. И желание меня поздравить. Поздравил. Нет, короче. Я тебе уже ответил, я обсуждаю только войну и политику. А, ну, понял, короче. Ладно, давай тогда удачи тебе. Здравствуйте. Что-то где-то я у вас лицо знакомое. Не вы знаю. YouTube, в Ютубе не бываете? Возможно. Кто-то опубликовал разговор со мной. А, что-то вот лицо знакомое у вас, сто процентов. Откуда? А вы, вы откуда? Из Украины, город Краматорск. А, ну вот да, что-то знаком. Вы не блогер? Нет. Ну, видел я вас где-то в Ютубе. Ну, я же говорю, возможно, с кем-то общался, кто-то записал и опубликовал. Угу. Понятно. О чем вы общаетесь? Война, политика. Да, я тоже об этом, кстати. Вот. Я сам инженер вообще, электронщик, вот. ну оборонщик. Класс. Откуда будете? Ну, а я прям вот из Москвы. Понятно, понятно. Как думаете, ну. Россия напала на Украину? О, это вопрос его он, тут нужен развернутый ответ. Я двух послушаю. Здесь. Я послушаю. Ну. Что считать? Вы считаете, в 22 году имеется в виду? Нет, в четырнадцатом году, 20 февраля. Это Крым вы имеете в виду? Да, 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 полностью согласен. Ну, это можно так расценить, но надо же смотреть, какие мотивы были. Не, я не задаю вопрос, какие мотивы были у России для нападения. Я задаю вопрос, считаете ли вы, что Россия проявила акт агрессии против Украины, то есть напала. Ну, в вашем понимании, да. Я да, вам да. задаю вопрос. Я в моем понимании это действительно так. А вы как думаете? Наверное, можно это так интерпретировать. Понятненько. Да. Как вы поддерживаете российскую агрессию по отношению к Украине? Ну, смотрите, как вам объяснить, вот такой вопрос вам задам, который будет как бы подведет к ответу. Вот если не было бы событий 2013 -го года, 2014 -го года с Крымом там и так далее. Как вы думаете, сейчас Украина была бы в НАТО и в Крыму был бы натовский флот? Если бы не было каких событий, имеется в виду? Если бы не было событий 13-14 -го года, начиная с Майдана. Но если бы был бы Майдан, то Украина не была бы в, в НАТО. Потому что в таком бы случае Россия бы не напала. Вот. А если бы Россия Напала, а она это сделала в таком случае? Да, Украина ищет выход и пытается войти в НАТО. смотрите, я говорю, что вот представим, что ничего бы не было, там даже Майдана, ничего, вот ни Крыма, ни Донбасса, ничего этого не было. Ага, окей. Помню. А просто, ну вот так вот дальше своим путем. Не, Украина просто не я, была бы я, в НАТО, не ни в коем случае. Я просто вспоминаю декларации натовских чиновников там вот этот Рассмусон был, если помните такой. Ну до этого, до норвежского этого, как и Украина не была бы в НАТО, если бы не, не Россия не вторгалась. Нет, это мы сейчас уже как бы берем, что этого не было. Ну так и Украина не вступала бы в ноту в таком случае. А какой почему смысл? Ну они декларировали открыто, что что НАТО... именно? Что? Что они декларировали? НАТОВские руководители открыто декларируют, что следующие, как бы. Страны-претенденты на вступление в НАТО – это Украина и Грузия. Только Украина официально не подавала заявление в НАТО. Ну это же дело времени. Может, так понимать. нет, дело заключается в том, что Украина и не искала защиту для себя. У Украины была защита, Будапештский меморандум. Ну вы понимаете, что это все временные вещи, они могут меняться. Не, Будапештский меморандум не был, не был временной вещью. Это были гарантии безопасности для Украины. Украина так думала, что Россия и другие участники, подписанты Будапештского меморандума, не будут нападать а на А потом смотрите же, еще важный момент. Кто принимал бы решение о вступлении в НАТО, это могло быть и не вы. Решение могли принять натовцы. Как бы... НАТО не может принять страну без ее соглашения. Чтобы вступить в стране в НАТО, нужно сперва полностью выполнить все условия НАТО. Это как было с Финляндией, ну, со Швецией. Да смотри, я приведу да, тебе малень... один пример. Швеция и Финляндия выполнили все условия, чтобы вступить в НАТО. И их приняли. Но есть другой пример, например, Европейский Союз. Турция уже лет там 30 не выполняет все условия, ее никто не принимает. Никто не может взять тебя и забрать. Но в НАТО она вступ... и входит. Потому что выполнила все условия. Ну, это же условия, их... они же не являются какими-то неуполнимыми. Полностью согласен. А Украина не собиралась не выполнять никакие условия. Это, не же, было... опять же, это вопрос времени. Все. Не было речи о вступлении в НАТО со стороны Украины. Ну, со стороны НАТО была, была речь. Пускай будет. Вступление. Пускай будет. Это ж такая. решают они. Со стороны а -то они, Российской они Федерации, смотрите, Российская Федерация также очень часто говорила, что она хочет видеть Украину в СНГ, да? Но Украина не вступала. Ну, не знаю. Ну, вот что? пример. Чтобы вступить в СНГ, нужно в таком случае выполнять все условия и иметь желание. Россия настаивала, Украина, давай, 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 мы тебя возьмем. А Украина говорит, нет, мы не хотим. Ну, подождите, то есть если у вас, допустим, тот же Ющенко или подобный ему президент, который имел в виду четко антироссийскую и прозападную позицию, вы хотите сказать, что он отказался бы вступать в НАТО? Антироссийской позиции в Украине до 2014 года не было. Потому что Украина ну, в очереди, не Украина сотрудничала с Российской Федерацией. У нее были большущие соглашения между двумя сторонами. Бизнеса. Россияне проживали на территории Украины и поддерживали политику Украины. Ющенко был про Западным. Ющенко имел. А, зачем говорить имел? Предвыборная кампания Ющенко. Дружей с Россией и странами Европейского Союза. Ну, он был не про... Вы не считаете, что он был пророссийским? Пророссийским он был антир... президентом в Украине. Он, он проукраинский должен быть. Проукраинский, который... Хорошо, вы думаете, Ющенко там... Или там условный Порошенко, там, ну неважно, я условно. Каждый из кандидатов в президенты имеет предвыборную кампанию, которая доступна у нас на сайте ЦВК, да, если не ошибаюсь ЦВК. Там можно четко да. прочесть, что до 2014 года каждый из кандидатов говорил следующее: я буду первым президентом, который приускорит вступление Украины в Европейский Союз, и параллельно мы будем дальше дружить и вести торговые отношения с Российской Федерацией. Об этом говорил ну, это Кучма, понятно. об этом говорил Ющенко, об этом говорил также Янукович. Это все в открытом доступе. Ну, Янукович-то это ладно. Вот, смотрите, ну вот опять, я так и не пойму. Вы считаете, что президенты украинские... С явно взглядами не пророссийскими, давайте скажем так. Не может быть пророссийских взглядов у президента, у него должен только один быть взгляд, проукраинский. Он президент Украины, да. а не России или Европейского Но Союза. Этот проукраинский взгляд, он подразумевает как бы интеграцию в сторону Европы. Это у нас в конституции с 96 -го года прописано. Вот. Соответственно, вступление в НАТО тоже ложится в эту Нет, команду. в Конституции Украины не было ни речи о вступлении в НАТО. Ну, там могло и не быть, но как бы это как бы вот. Не, мы эту... опираемся с вами на факты. Есть факт, что в Конституции Украины четко было написано, что Украина стремится быть частью Европейского Союза. Но не, было, не было факта, что Украина стремится быть частью Североатлантического альянса, то есть НАТО. Вы пытаетесь манипулировать, оно так работать не будет. Нет. Да. Почему натовские чиновники заявляли. Что Украина и Грузия это следующие претенденты. Потому в нас, что они и... на это имеют право, видимо, они хотели бы видеть Украину или Грузию в НАТО. А давайте mm. найдем слова. Назовите мне, пожалуйста, чиновника, который об этом говорил. Ну вот, по-моему, говорил Расмусон. В каком году? Там... Ну, это еще было вот до Майдана. До Майдана. Я давайте поищем. Ну, Какие чиновники Расму... НАТО официально, публично заявляли о том, что Украина и Грузия. Будут частью НАТО. Найди мне, пожалуйста, эту информацию. Ну, не то, что будут. А... Найди мне эту информацию до 2013 года. Сейчас мы посмотрим то, что ваши будут. слова. Не то, что будут, а они как бы ну, выражали такие. Не, вы сказали, так, что будут. Вот именно я и задаю такой вопрос. Ну, они выражали такие, как бы, скажем так, пожелания. Что они претенденты, как бы. Следующие претенденты, после там, Прибалтики и так далее. Вот они. Следующая Украина и Грузия. Так, президент США, президент Грузии, э, это у нас кто, э, генеральный сек секретарь НАТО. Это же очень легко сделать. Всю... 1 апреля 2008 год, 1 ноября 2002 год и 2 апреля 2008 год. Цитирую. Я очень верю, что Украина и Грузия могут получить членство в НАТО. Об этом заявил президент Соединенных Штатов Америки Джордж Буш младший 1 апреля 2008 года. И что, ну, что, здесь? Уже... И что У -у -у. здесь? И что здесь? Ну По желание он, же он выразил? И что, и что дальше? Ну, ну а почему это не могло стать, потом через какое-то время это не могло стать фактом? Вот. Когда? Почему? Через какое-то время? Ну через какое? Я, я не могу точно сказать, два, три, А 5, я могу 10. точно сказать, что Украина диктует правила. Будет она вступать куда-то или нет? Ну, я думаю, у э, вас был бы президент при власти, который был бы не против этого. Не против чего? Вступления в НАТО. Зачем? М -м а почему нет? Ну, потому что в Конституции Украины это не прописано. Не было прописано. Ну почему вы думаете, что вот если это не было прописано в Конституции, это не могло случиться через ну, потому там 30 Потому Укра... что Украине до 2014 года не нужно было вступать в НАТО. У нас было все хорошо, на нас никто не нападал. Ну подождите, это могло поменяться через какое-то время. Так это уже поменялось, вот сейчас мы хотим вступить в НАТО. Нет, я имею в виду, если бы не было даже событий 2014 -го Тогда года... Тогда бы Украина не вступала в НАТО? Вот я не совсем пойму, на чем ваша уверенность основана? На том, что... Почему? Страны вступают в НАТО, когда видят, что сосед хочет проявить акт агрессии по отношению да. к этой стране. Ладно, я, давайте в тогда... Украине в 2013 Дайте... году никто не смотрел на Россию как на врага. Посмотрели после аннексии Крымского да. полуострова да. и агрессии на территории Донецкой и Луганской области. Сейчас я вам аргумент приведу. Ну, ну давайте аргумент. Тогда, почему после 1991 -го года НАТО, во-первых, не расформировалось в ответ на расформирование Варшавского договора и Советского Союза. В каком году? Ну, смотрите, в 1991 году распадается Советский Союз. Угу. Распадается Варшавский договор. Угу. Советские войска угу. выводятся из Восточной Европы, угу. если вы в курсе. При этом НАТО, которая в 1949 году создавалась для противодействия, как они говорили, советской экспансии. Нет. В 1954 году был создан Варшавский договор. Там есть, э, там есть устав, там ничего не, не было написано. Ну, это как они. Это ваше мнение. Ну, скажи, Нет, это ваше мнение. Хорошо, хорошо. Вот так вот. Вот. Но НАТО это как бы вот два противоборствующих блока было. Варшавский договор Советской Союз во главе с Советским Союзом. НАТО в главе с США. Это как бы два противоборствующих, как бы, ну, лагеря, блока, как хотите. Один из этих блоков прекратил свое существование. Вы с этим согласны? В 1991 году? Или не согласны? Какой блок? Ну, советский. Ну да, распался. Люди не хотели да. жить в Советском Союзе. Это, это другое, это понятно. Я говорю, что один из этих блоков свое существование прекратил. И Варшавский договор, и Советский Союз. Поменялся политический строй. Был переход с плановой экономики советской на рыночную капиталистическую. Вы с этим согласны? Президент Думать... Украины Виктор Янукович. Отвечу. Президент Украины Виктор Янукович 2 апреля 2004 года ликвидировал комиссию с подготовки Украины к вступлению в НАТО на официальном Это Янукович. уровне. Ну, на официальном уровне. Это Янукович, он так, был... Так и все. Его обвиняют про пророссийском. Нет, так и все. Он был, в общем-то, пророссийским. Не, в 2010 ну, году... подождите, вот вы, давайте. В 2010 году он на официальном уровне заявил о том, что Украина не стремится никуда. Ну, это Янукович. Но Янукович-то не вечный, понимаете? Ты, вы меня Ты не слышите. Смотри. Я говорю, вы мне задаете вопрос: а вот в будущем, если бы Россия не нападала? Так вот, Янукович и ответил: нам не нужно НАТО, так как он не считал Россию врагом. А если пришел бы другой президент, который по-другому стал? Так на нас на Россию же не нападало. На нас Россия не нападала. Так, ну, подождите, вот мы ушли сейчас. Я пройдет первый год, Сейчас ага. вернусь и мы придем к четырнадцатому. Значит, один из блоков прекратил свое существование, ага. да, вы согласны? Да. Вопрос, не, блоков, не блоков, а союз прекратил существование. Ну, да, там один из полюсов, как хотите называть. Это государство. Варшав... Государство прекратило существование, не военный блок. Варшавский договор прекратил свое существование, Советский Союз. Войска были выведены из Европы, из Восточной экономический уклад был поменен на капиталистический, там, согласны, да? Угу. А вопрос, который вот меня лично волнует, почему, зачем они сохранили НАТО в 91 году? Почему они его не расформировали в 91 году в ответ на расформирование? А НАТО а, не а, создавалась как э, структура, которая противостоит СССР. Причем а здесь для чего? Причем здесь э, Североатлантический альянс, который там в уставе написано, мы боремся с незаконной, незаконным оборотом и боремся против. Кто же будет в таком случае в Европе противостоять, если Советский Союз распадется и НАТО? Никто. То есть, вы хотите сказать про советскую экспансию, там ничего Причем нет. Причем здесь Советский Союз. В уставе, он четко, в уставе НАТО четко написано, что этот альянс создается с целью, чтобы противостоять нелегальному потоку и предотвращать. Те... Там не написано, что мы создали альянс. Чтобы противостоять Советскому Союзу. Советский Союз это как это... государство прекратило существование, потому что люди там не хотели жить. А НАТО по сегодняшний день не прекращает существование, а наоборот прибавляет обороты, потому что люди хотят в нем состоять. В этом и вся разница.